Я, Давыд Евгений Анатольевич, претензий к представителям права сектора не имею. Ко мне физические усилия не применялись, все полученные травмы были получены э, несколько дней назад, 13 мая в ресторане в Донецке в ходе да, пьяной драки. Июня. И, июня, да, в ходе, в ходе пьяной драки. Ильич, права, всех, я Княженко Никита Ивич. Я тензик представителем правого сектора не имею. А мне физические усилиям не применялись. Все физические уроны я получил 13 мая в ходе пьяной драки 2014. Когда? или июня. 13 июня. июня. Собственноручно писали, написали, под давлением писали без. Почерк, почерк, да, почерк. Почерк. и не задавать некорректных вопросов. Находились на территории славянского, траматовского, донецкого нам неизвестная миссия, они объясняют, что это журналистская деятельность. Нам до конца это непонятно, потому что они находились в среде, охваченной терроризмом, и коммуницировали, были в коммуникации с представителями там, ДНР, ЛНР и так далее. Значит, жили там они более месяца. Как они объясняли нам, у них вообще было редакционное задание освещать выборы президента. Они не знали, что они, насколько это соответствует действительности, насколько нет. Мы проверить, естественно, не можем. В конечном счете, они оказались не в Киеве и не на избирательных участках, а оказались на территории, захваченной террористами, и где они провели более месяца ну, своей сказать, деятельности. закончилось, ребята у нас Да-да-да.